Зараз я маю вже в Одеській громаді представити Михайла буду Кахні. Одеський центр поговування громадян є символом цих роботи. И здесь будет без всяких очередей, судовка, выдавать паспорта, права, там, вернее, права, там, номера, не будет никаких это будет к концу года. Мой давний друг, человек, который имеет тверду мою политическую поддержку. Я буду с ним приехать в Одессу, и я за две минуты, за три часа не разочаровался Хорошая новость, что в этом районе началось хорошее оружие строительство. Нет больше откатов. Там, где нет откатов, там есть качество.

Генеральный прокуратур устроили шабаш шабашкой по полнейшему молчаливом согласии очень многих из официальных политических лидер. Поэтому я хочу еще раз обратиться к президенту Украины, еще раз потребовать Помочь нам навести порядок. Вот один пальцы другой дает, другой отнимает. Одно, а мы тебе это самое таможню, а другое, ну извини, там это самое. Председатель, который открывал президент Украины, да его же подписью, буду закрыт, практически был закрыть и прекратить функционирование сегодня. Я не собираюсь. Это терпеть, мне это надоело, я от этого устал, и я хочу сказать, меня так много и еще никто в жизни не обманул. Указ президента Украины, назначены Степанова Максима Володимировича головой. И администрации. создавать новую широкую политическую силу. И целью нашей является смена теперешней существующей так называемой политической элиты, а на самом деле порыки и отброса общества, которые контролируют все эти власти Украины. Що ж, Петро Петро Алексеївич, сьогодні ви переступили межу. я буду домагатись законного права повернутись в Україну, я повернусь в Україну.